Всем привет! Итак, у меня скрипит туристический рюкзак. Как бы я ни грузила, ни одевала, ни регулировала, он мне вечно скрипит. Муж порылся в интернете, вроде бы где-то нашел информацию, что можно его смазать. Да? Так, что мы будем делать? Вначале, где сильный скрип, мы слышим? Вот, все идет вот отсюда. Тут и тут чуть-чуть. Нам нужно вот таким смазкой силиконовой пропшикать. А где ты именно будешь пшикать? Вот тут. Там, где... Там, где скрипит. А потом еще, возможно, вазелином нужно будет пройтись. Посмотрим, работают ли лайфхаки. Оно отстирается? И оно не должно опять не стоять. Так сильно, ну, пшикать, по чуть-чуть. Может, знаешь что? Может, ткань вот тут сильно натянута, что она, ну, эту пластмассу вот так вот со звуком ее загибает. Не сильно работает лайфхаки. Не, на большой, не на большой надо, на самый длинный Я палец. напираю. Потом разрушаю. Ой, весело. Друзья, пришлось затариться на рынке, чтобы сделать всякие заготовочки. У меня очень тяжелый рюкзак, наверное, 17-20 килограмм он весит, еще тут у меня пакетики. Мы смазывали рюкзак, вы же помните. Слышите? Совсем чуть-чуть, а то сверху, а мы сверху не мазали. То есть рюкзак не скрипит, у нас получилось. Так что пользуйтесь этим лайфхаком. У меня обычно уже на 12 килограммах он скрипел, а я вот сейчас вот поднимаюсь по лестнице и не скрипит ничего. Это просто вау. Так что пользуйтесь.